Всем привет! Сегодня у нас с вами вторник, 2 января. Вот, время уже, как вы видите, без 10 почти 2. Ёлочка. Ой, елки-то когда убирают? Числа 14-го, да? Где-то так, наверное. Кс-кс. Вася, мы что, 9-го ходим на работу? Кс-кс. Кс-кс. Сеня. Сенечка. Сенечка. Замёрз? Замёрз. Все метет и метет. Ресницы глаза. Сегодня 2 января. Вечер. Неужели Маруся приготовила мне гарбуза? Вот мои кактусы растут нормально, все. О гардеробе и о стиле вашей мамы. Он достаточно яркий, даже, можно сказать, немного шокирующий. А для ее города, в котором она находится, пугает даже. Эй, бля,